Сейчас, может, у нее там брелок заработает. Брелок, может, у нее заработает, услышит. А если с краю ее стукнуть? Да я уже пытался. Надо вес еще больше прибавлять. Уже не проявились. Давай еще пока если побьем. Надо еще будет прибавлять? Да, стараемся, чтобы убавлялось. Сбавлялось, уменьшалось. Гидрокостюм надо иметь. Я вот думаю, насколько Нету. патриотична машина. Сейчас, подожди. Да, так вот. Закрепи ее, да. Машинком хорошо плавает. Хорошо плавает. Здесь еще не плавает. Плавает там дальше. Ну и что, куда пошел?